Çertoğur'da bugün Художественный muzeyde geldim. Van Gogh urulların körüyoruz. Muzeyimiz sırada. Kassa geldim. Bugün kalem baramın, bakıyorum baramın iyicek yerим. Так, поднимаюсь на второй этаж. Так, на выставку Ван Гога я пришла. Народу очень много. Ой. Право, дети. Право. Красота. Признаюсь, мне тоже нужны красота и возвышенность, но еще больше кое-что иное. Например, доброта, отзывчивость, нежность. Автопортрет в 1887 году нарисованный. Это рисунки Ван Гога. Автопортрет 1887 год. Автопортрет 1889 год. Не надо принимать слишком близко к сердцу свои недостатки, ибо тот, у кого их нет, все же страдает одним – отсутствием недостатков. Тот же, кто полагает, что достиг совершенной мудрости, хорошо сделает, если поглупеет снова. Краб на спине 1889. По одной из версий, изображая краба необычно на спине, художник хотел указать на моральный облик людей. Натюрморт с яблоками 1887 год. Красота. Корзина с яблоками
1885 год. Айва, лимоны, груши и виноград. 1887 год. Столик с абсентом. 1887 год. Красная капуста и лук. 1889 год. Цветущий миндаль, ветка цветущего миндаля. 1890 год. Ван Гог написал эту картину в качестве подарка своему брату на рождение сына. Цветущая слива. Копия Хиросига, 1887 год. Мост под дождем по Хиросиге, 1887 год. Куртизанка, 1887. В этой работе прослеживается влияние работы японца Касаи Эйсена. Пейзаж с дубовыми корнями на болоте, 1883 год. Сад пастора в Нюэнене зимой, 1884 год. Две хижины в Сент-Мари, 1888 год. Мулин де ла Галет, 1886 год. Едоки картофеля, 1885 год. Первая картина, после которой Ван Гогу приходит известность в художественных кругах. Когда я вижу, как топчут слабых, я начинаю сомневаться в ценности того, что называют прогресс и цивилизация. Ткач. Первый период творчества Ван Гога с 1881 по 1886 годы называется голландским. Он характеризуется преобладанием темных оттенков. Художник по-своему трактует фигуры людей на своих полотнах. Они лишены плавных или размеренно-грациозных движений. На картинах преобладают сюжеты из нелегкой жизни рабочих и крестьян в процессе тяжелого труда. Ван Гогу еще не хватало знаний, но он упорно работал, изучая картины великих мастеров прошлого и искусства современников. Крестьянка вяжет снопы по Милле, 1889. Несколько работ были написаны по мотивам серии картин Милле «Полевые работы».
Стрижковец по Милли, 1889 год. Полуденный отдых, 1890 год. Хижина. Нос Лангуа Варле, 1800. В 1888 Ван Гог покинул Париж зрелым мастером, чтобы работать в уединении в городке Арль. Здесь он создает более 180 работ маслом. Пейзажи – главная тематика этой коллекции. Они у художника яркие и сочные. На полотнах изображаются цветы, деревья и луга. В этот период проблема цвета играет решающую роль для Ван Гога. Он использовал два основных цвета, которые расценивал как противоположные. Первый, от нежно-лимонного до ярко-оранжевого, казался ему сродни солнечному свету. Второй, от голубого до почти черного, был таинственным, выражающим такие понятия, как фатальная неизбежность и смерть. Данный этап раскрывает Ван Гога как мастера с неповторимой манерой. Звездная ночь, 1889 год. Человек несет в душе своей яркое пламя, но никто не хочет погреться около него. Прохожие замечают лишь дымок, уходящий через трубу, и проходят своей дорогой. Танцевальный зал в Арле, 1888 год. Портрет Эжена Боша, 1888, франко-бельгийский художник и поэт. Портрет доктора Гаше. Доктор следил за здоровьем художника на склоне его жизни, 1890 год. Портрет мадам Августины Рулен, жена почтальона Жозефа Рулена, который стал лучшим другом Ван Гога во время пребывания художника в Арле. В лице женщины преобладает желтый цвет. Агостина Сегатори за столиком в кафе «Тамбурин», 1887 год. Знаменитая итальянская модель, позировавшая известным художником того времени. Портрет женщины легкого поведения, 1885 год. Портрет почтальона Жозефа Рулена, 1889 год. Дело отнюдь не в том, что я считаю, будто доверять никому нельзя, а в том, что, к несчастью, у меня нет связи с людьми, достойными доверия. Портрет Армана Рулена, 1888 год. Портрет пожилого мужчины, 1885 год.
Жено с книгами. 1889 год. Хозяйка кафе «Де ля Гарь», которая носила национальную одежду и была известной темноволосой красавицей Арля. Портрет Камиля Рулена. 1888 год. Итальянка Агастина Сегатори. 1887 год. Ветка цветущего миндаля в стакане. 1888 год. Зуав. 1888. Ван Гог изобразил молодого человека, одетого в форму зуавов, элитного полка французской пехоты. Дикие розы. Маки и бабочки. Бабочка павлиноглазка. 1889 год. Прогулка вдоль берегов Сенны, близ Аньера. Сеятель. 1888 год. К счастью для нас, мы неизменно остаемся глупцами и неизменно надеемся. Цветущие сады, вид на Арль. 1888 год. Сбор урожая в Провансе. Отмороженное поле с пахарем. 1889 год. Трава и бабочки. 1889 год. Деревья и подлесок.
1889 год. Две фигуры в лесу. Вот они. Поле цветами близ Арля. 1888 год. Спальня в Арле. Читая книги, равно как и смотря картины, нельзя не сомневаться, не колебаться. Надо быть уверенным в себе и находить прекрасным то, что прекрасно. Пара кожаных башмаков. Кресло Поля Гогена. Стол Гогена. Натюрморт с 3 книгами. Натюрморт с Библией. Не могу повернуться, мама. Когда что-то в тебе говорит, ты не художник, тотчас же начинай писать, мой мальчик. Только таким путем ты принудишь к молчанию этот внутренний голос. Тот же, кто, услышав его, бежит к друзьям и жалуется на свое несчастье, теряет часть своего мужества, часть того лучшего, что в нем есть. Ночное кафе в Орле. Ночная терраса кафе. Два срезанных подсолнуха. Автопортрет с отрезанным ухом и трубкой. Картина была написана после ссоры с другом Полем Гогеном, в результате которой Ван Гог лишился мочки уха. Розовый куст цветов.
Вход в общественный парк Варли. Спаханное поле. С мая 1889 по май 1890 Винсент Ван Гог добровольно переезжает в лечебницу для душевнобольных Сен-Реми. Несмотря на повторяющиеся время от времени припадки, Винсент продолжает напряженно работать, видя в этом единственное средство спасения от своей болезни. Так возникает ряд пейзажей, изображающих виды из окна мастерской и сад. А когда художнику разрешили под присмотром покидать лечебницу, то и окрестности Сен-Реми. За год нахождения в клинике Ван Гог создал около 150 работ. Оливковые деревья. Дорога Мендерс. Вид на Овер. Пшеничное поле с кипарисами. Кипарис. Изменить что-либо мы бессильны. Следовательно, будем держаться так, словно ничего не происходит. Тополиная аллея осенью. Дом викария в Нюэнене. Холм Монмартр. Вид с карьера. Молин де ла Галет, мельницы Монмартра. Желтый дом. На картине изображено реальное жилище художника. Арендовав его, художник покрасил его стены в желтый цвет, после чего торжественно именовал «желтым домом». Звездная ночь.
В мае 1890-го Винсент Ван Гог переезжает в Авер-сюр-Уаз, что под Парижем. Мастер применяет яркие, сочные цвета и пользуется своей неповторимой манерой коротких, экспрессивных мазков. Художник полностью уходит от каких-либо традиций в живописи, будь то реализм или импрессионизм. Главное в картинах аверского периода – это внутреннее состояние самого художника, которое читается в манере исполнения и эмоциональном содержании картины. Сөп тоқтан выставкаттан тахан бүттүбүт, онна уолагана уруйдаталлар эбит. Паттипа Ван Гога. Олар уруйдааттар, бугулаат, канжоннор уруйдааттар. Уруйдааттар. Так, художественный музейга Хельджабын. Тихонова Ольга Викторовна. Букеты в летнем саду. Кетенча вон алтагога уруйдаат. Она двое денег. Романова Евдокия Петровна. Так, тогун здесь лах руидам. Значит, Дугарова Александра Содомоновна. Он тоже лах руидам. Капитонов Исаия Ефимович, наши дорогие. Красота. Купальщицы. Старостин Михаил Гаврилевич. А он асылда дорогие. Рождение. Какая странная птица. Вот так вот. Диалоги. Женский портрет. Курчатова Зинаида Капитоновна. В 1978 году нарисованный. Подруги. Первушин Юрий Анатольевич. Девушка с трубой. Атласова Елена Константиновна. Вот труба. Там ваза со цветами. И вот девушка. Какая красота. Пьянящий аромат пиона. Нарисованный в 1917 году. Тихонова Ольга Викторовна. Такие мазки. Красота. Так. Рисунок называется Хатырык. Сироткин Николай Гаврилович. Масло. 1930. Масло. Хатырык. Хатырык не леганный там. Что? Масло. Значит, искусствовед из Пловдива. Василий Эдуард Иосифович. А он асылла круидавит. Такая строгая женщина сидит. У нее такие бусы. Серьги, рука. И смотрите на ноги. Ну,